Вкусного всем! Если вы не использовали устричный соус в ваших рецептах, вы много потеряли. Ведь тот, кто хоть раз пробовал добавлять его в свои творения, уже не сможет остановиться. Тем более, когда речь заходит о китайской кухне. И когда мы его покупаем, мы, оказывается, покупаем жалкое подобие устричного соуса точнее в 90% случаев, это вообще не устричный соус, а химическая бодяга. По крайней мере, согласно нескольким китайским обзорам, что я видел. Поэтому будем готовить настоящий устричный соус, как его готовили и готовят в кантонской кухне на протяжении нескольких столетий. Это не будет дешево, но настоящий устричный и в Китае стоит довольно дорого. Потому что для порции соуса, около 300 мл, нам понадобится около дюжины устриц, соевый соус, соль, сахар, крахмал и вода. И это все, что используют для его приготовления. Количество устриц может быть и меньше. Почему? Потому что это зависит от веса их содержимого. Чтобы это узнать, их надо почистить. Легче всего это сделать, нагрев их над паром. То есть в над кастрюлей с кипящей водой. Обратите внимание, крышечка, то есть плоская пластина устрицы, должна быть сверху. Иначе сок из нее выйдет в кипящую кастрюлю. А он нам нужен, слишком ценная штука, тут даже сок. Минут 5 подержим, можно даже крышкой накрыть. А пока я покажу, как чистится устрица. Неважно, нагревали вы ее или нет, соус будете варить или холодную сырую свежую хотите выпить. Тоже, кстати, вкусно. Устрица состоит из двух створок. Одна плоская, другая как мешочек. В мешочке собственно все самое вкусное и мясо и сок. Чтобы открыть необходимо правильно обхватить пальцами узким носиком к себе. Там где у вас окажется средний палец примерно две трети длины устрицы и будем ковырять. Иногда буквально ковырять коротким ножом, чтобы проникнуть между створками. Проникли и начинаем аккуратно резать ножом. Делая режущее движение, нащупывая то место, где у устрицы ножка крепится к раковине. Ее необходимо обрезать. Заодно сок выльем в кастрюльку для накопления устриц. Сок тут важен, в отличие от сырых устриц на столе, хоть он и напоминает соленую воду. Почувствовали, что обрезали ножку, открыли створки. Всю жидкость в кастрюльку. Все мясо с обеих створок тоже в кастрюльку. Довольно ответственный процесс. Нужно быть аккуратным, чтобы не порезаться. Кстати, помните, где я вводил нож? Вот эта ножка. Вот эта ножка, которую было необходимо подрезать. Подваренные на пару устрицы открываются легче. Нож легче входит, устрица уже не сопротивляется. Иногда раковина над паром уже почти открыта. Только подрезать необходимо. И вот наша дюжина устриц в сотейнике. Это полулитра мяса и устричного сока. Если у вас больше устрицы, нулевки или крупные единички, то возможно и меньше их пойдет, чем дюжина. А если мелкие, то скорее всего больше. Добавим ровно столько же воды. Не знаю зачем, но так поступают китайцы уже столетия. Возможно потому, что кипеть соусу долго и чтобы раньше времени он не выкипел. Доводим до кипения и кипятим, удаляя пену полчаса. Затем несколько слоев марли. Чем больше, тем лучше. Друшлаг и отсадим отвар. Говорят, дольше получаса устрицы варить бессмысленно. Ничего нового из них не вываришь. Поэтому не буду спорить с знатоками, отбросили мясо устриц. Можете их в салате каком-нибудь использовать. Кстати, очень вкусная штука. А отвар возвращаем на огонь. И будем кипятить около часа. При очень-очень слабом кипении. По старинным описаниям, этот соус, точнее жидкость, могли кипятить и всю ночь, еле-еле-еле булькая. Через час у нас осталось 400 мл жидкости. Добавляем столовую ложку соли. А также столовую ложку с горкой сахара. К слову, цвет, который вы видите, это и есть натуральный цвет устричного соуса, не промышленного. Даже с каким-то легким коричневым оттенком. Но так как все привыкли к магазинному коричневому, добавим соевый соус. Немного. По сути больше для цвета. Затем возьмем воду около четверти стакана и добавим в воду пару чайных ложек крахмала. Хорошо перемешаем и выльем в отвар. Теперь процесс пойдет веселее. Мы будем выпаривать до приблизительно 300 мл на большом огне, где-то в минут 5-10. Этих 300 мл хватит на 5-10 блюд, к примеру жареного риса. Мы без него вообще не понимаем, как жили раньше. Это очень просто и очень вкусно. Но вернемся к соусу. Вот он, готовый соус. По консистенции, как тот, к которому вы привыкли. А по вкусу, он явно имеет вкус отварных устриц. Вкус, который не имеет магазинный соус. Настоящий устричный соус. Слегка сладковатый, выраженно соленый, терпкий, чуть с горчинкой и очень-очень насыщенный. Храним мы его в баночке-бутылочке. Это самое, что ни на есть, природный усилитель вкуса. Тот самый пятый вкус. Умами. Который почти весь мир знает как глутамат натрия. А в этом соусе его нет ни грамма. Хотя в тех, что вы покупаете в магазинах, он основа. А устриц там и запаха нет даже. Не только отвара. Только имитация вкуса. Так что насладитесь настоящим устричным соусом, основой кантонской кухни. И пусть вкусные ароматы не покидают ваш дом. А мы ждем вас на нашем канале Корчма. Подписывайтесь и будьте здоровы.